Он тот, кто живет по свете естества своего. Тот, кто захотел приблизить тварь к облаку вечной славы своей. Кто дал венец своей бесконечности твари, которую он создал. Кто излил вечность царства своего на полноту творения своего бытия. Господь, возвышенный превыше всякой приходящей идеи, воля которого является первоисточником естества, и из него, как из источника, проистекают миры, твари и естества, бесчисленные и неограниченные.